Смотрю отсюда, наблюдаю. И вижу все, поверьте мне. Хочу я к вам, хочу спуститься. Но не могу я, не могу. Мне не хватает сцены, песен, аплодисментов на ура. Как хочется мне к вам, ребята. Хочу вернуться, я туда. А если б здесь меня спросили, как поменял бы свою жизнь? Да не менял бы, я, наверное. Оставлю все, все так, как есть. Я был народным вашим парнем, и жизнь дала мне второй шанс. Любовь вы мне всегда дарили, я чувствую, и здесь, сейчас. Я выходил и пел вам песни, и был я как в родной семье. Мои вы люди дорогие, спасибо вам за то, что есть. Я знал, что вы меня любили, но и подумать я не мог, что вы меня боготворили. И я горжусь, поверьте мне. Я вас люблю отсюда свыше. Пока не знаю, где живу, но вижу я, как вам там дорог. Я в рай здесь точно попаду. Я жить хотел, но так случилось. Ведь все решается с небес. Мои родные, дорогие, цените жизни всех, кто есть. Я был обижен там судьбою, но Богом поцелован я. Прошел я много испытаний, и Бог так проверял меня. Без вас мне грустно, очень больно. Я к вам хочу, я жить хочу. В семью родную заглянуть бы, но нет, никак я не могу. Как мне больно. Как мне больно. Но жизнь бывает и такой. То вдруг придет, то отнимает, и мы не знаем, что нас ждет. То вдруг полюбит, то загубит, то камень бросит не спеша. А мы встаем и ходим дальше, не понимая, почему. Да, жизнь она такая. Бывает слепнет или глуха, бывает милая такая, а вдруг рубит все с плеча. Спасибо вам, мои родные. Пожил я там совсем не зря. Ведь вижу все с небес отсюда. Ваши страдания без меня. Поверьте мне, я не жалею о детстве трудном моем, ведь это было испытание, чтобы заслужить вашу любовь. Живите с миром, дорогие, здоровья я желаю вам. Я ваш навеки, ваш Юра с детства, Шатунов.